Здесь можно будет погадать на будущее при помощи карт Ленорман и Таро. Я буду делать 4 расклада, 2 женских и 2 мужских. Вам нужно просто выбрать колоду, которая вам ближе. Здесь будет расклад, стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит, и чем все кончится. Мы просмотрим ваше будущее. Что ждет вас в ближайшие 15 дней. Вам нужно полностью расслабиться, довериться картам. Начнем мы с карт Ленорман. Это женский расклад. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит, и чем все кончится. Угу. Я вижу у вас взаимодействие с какой-то близкой подругой в ближайшее время. Возможно, личное общение. Может быть, она придет в ваш дом, либо вы придете к ней в дом. Это подруга, с которой у вас будут приятные разговоры, с которой вы уже давно знакомы. Как минимум год, может быть, даже 1,5-2 и больше. Первой картой здесь выходит Луна. Это очень значимая карта. Она указывает на то, что у вас есть некие психологические проблемы, которые нужно разрешить, поскольку вначале я вытащила карту перевернутую. Конечно, Ленорман редко читаются перевернутыми. Но я почувствовала, что здесь такая информация, что у вас есть некие психологические проблемы, которые требуют решения. И в том числе это проблемы, которые могут быть связаны с вашим домом, то есть с вашим жильем непосредственно, где вам жить, как вам обустраивать ваше личное пространство, как вам обустраивать свою жизнь. Дом — это не только наше жилье, это вообще в целом наше пространство, в котором мы находимся. И дом — это также отношения. Поэтому я вижу у вас психологические проблемы, связанные с домом, с вашим личным домом, который внутри вас, или с домом, который вас окружает. Будут решаться вопросы, связанные с домом. Рыба здесь показывает на то, что вы можете получить прибыль. Прибыль очень успешную, но для того, чтобы получить эту прибыль, нужно рискнуть. Рядом леса. Вы можете получить сверхприбыль. Если вы работаете, то возможно получение какой-то премии или подарка. Также возможно вложение. Видите, здесь дом и рыба. Да? То, что связано с домом. Какой-то доход от дома или вложение в дом. Лиса — это и есть подруга. Почему я решила, что это подруга? Вообще лиса не всегда рассматривается положительно, но на самом деле здесь хорошее окружение у лисы. Это и рыба, и кольцо. То есть это та лиса, которая связана с вашими чувствами и которая уже давно с вами, которая каким-то образом с вами связана словами, то есть которая вам давала какие-то слова, вы ей давали какие-то слова, то есть обещания. Человек, с которым вы связаны обещаниями, каким-то союзом, человек, с которым вы уже давно общаетесь. И эта лиса, она выходит в позиции сердца успокоит. То есть вам обязательно нужно в ближайшие 15 дней пообщаться с подругой, не отталкивать ее, если она сама проявит инициативу, или самой попробовать с ней поговорить, если она не проявит инициативу. Поскольку ее помощь очень велика, она вам очень поможет разрешить ваши психологические проблемы. И завершается все очень хорошо. Это карта кольцо. Я вижу, что вы в конце этих 15 дней будете заключать какой-то союз, какое-то соглашение. Возможно, вам дадут обещание или вы дадите обещание. И здесь очень важно понимать последствия своих слов, то есть отвечать за свои слова, понимать, что вы можете сказать ложь, и ваш партнер тоже может сказать ложь, и поэтому лучше не говорить сверх меры, то есть говорить только то, что действительно вы верите в то, что это возможно. Не давать пустых обещаний, скажем так. Это очень важно, поскольку риск здесь такой есть, дать пустое обещание. Вот такая здесь информация. Я вижу, что, конечно, рядом с вами как бы возмутилась немножко вода, помутнело. Информационное пространство вокруг вас не совсем прозрачное, и вы не совсем понимаете то, что происходит вокруг вас, как к вам относятся те или иные люди. И не факт, что в течение этих 15 дней вы поймете досконально и кристально чисто все будет для вас. Конечно, останутся какие-то непонятки,
Но самое главное — решить психологические проблемы, чтобы у вас не было страхов перед этой неизвестностью, да, перед этими непонятками. Даже если вы что-то не знаете, это не повод бояться. Вот так здесь получается. Жизнь продолжается, несмотря на то, знаете вы о чем-то или не знаете. У вас будет хорошие ближайшие 2 недели. Переходим к мужскому раскладу. Снова на картах Ленорман. Стучит. Снова я колоду не перевернула. Гремит. Дверь откроет. Сердце успокоит. Само сердце. Это шикарное положение. И чем все кончится? Для мужчин здесь вообще шикарный прогноз получается. Снова я вижу друга. Друг здесь выходит на первом месте. Это собака. У вас, возможно, будет встреча с близким человеком, с другом. Возможно, с родственником, который одновременно вам и друг, и родственник. Возможно, этот человек вас младше. В целом, что можно сказать? У вас будет взаимодействие с какими-то детьми или с людьми, которые младше вас. Здесь ребенок выходит. Это взаимодействие вам подарит много положительных эмоций. Солнце здесь. Вообще вот солнце и собака, да, это ключевые карты, которые показывают самые главные события. У вас в ближайшее время будет дружба и радость, дружба и положительные эмоции. Здесь все очень хорошо складывается. Также я вижу, что у вас нормализуется система отношений, да, вообще отношения нормализуются. Сердце выходит в позиции сердца, то есть ваше сердце успокоится любовью, у вас будет любовь. Любовь, которая вас будет наполнять положительными эмоциями. Возможно, будет новая любовь, потому что ребенок и сердце показывают на что-то новое. И по окончании этих 15 дней вы найдете в себе новую грань личности, либо почувствуете себя очень-очень уверенным, таким прям сверхуверенным, поскольку здесь выходит ваша карта сигнификатора в завершении. Вы себя будете очень хорошо чувствовать в конце недели, будьте собой довольны. В конце первой недели и в конце второй недели. Вы будете чувствовать, что вы сделали, в принципе, все, что вы должны были сделать, и маленькие дела, и большие дела. То есть у вас все получается, все буквально горит в ваших руках. Вам не нужно стремиться к каким-то очень высоким, большим целям. Я вижу, что какие-то дела очень важные для вас, которые вы хотели решить сами, возможно, решат другие люди, в том числе ваши друзья или помощники по работе, коллеги, друзья. Вот они могут решить самые важные проблемы. Они могут достичь тех целей, которых вы хотели достичь в одиночестве. Но это нужно, поскольку, вероятно, я вижу, что в вашей жизни сейчас есть определенная цель, которая отбирает больше времени, чем другие цели. И, соответственно, вы ради этой цели жертвуете своим временем и забываете про какие-то маленькие радости жизни. Может быть, мало уделяете времени своим отношениям, либо детям, если у вас есть ребенок, либо просто мало уделяете времени самому себе, то есть ребенку внутри себя, не реализуете свои желания. А вот как раз-таки в ближайшие 15 дней у вас будет возможность погрузиться полностью в исполнение своих маленьких желаний и забыть про большие цели, поскольку большие цели будут решать и достигать за вас другие люди, а именно ваши друзья, не враги ваши, а именно друзья, поскольку здесь выходит собака. У вас идет положительное время, скорее всего, вы будете на эмоциях позитивных, может быть, даже посетите какое-то приятное место. И в любом случае, несмотря на то, что цели будут достигнуты не вами, а кто-то вам поможет, то есть вы, можно сказать, чужими руками достигнете целей. Но эти люди, во-первых, сами проявят инициативу, чтобы вам помочь. И, во-вторых, вы в любом случае будете чувствовать себя уверенно и спокойно, что у вас все равно все получилось. Здесь хорошее получается такое предсказание для вас. Самое главное, то, что сердце выходит в позиции сердца, и это место силы. Поэтому
Уделяйте внимание в ближайшие 15 дней своему сердцу, желаниям своего сердца. Уделяйте внимание тем людям, которые живут у вас в сердце, особенно детям, тем людям, которых вы любите. И исполняйте свои маленькие желания, поскольку маленькие желания на самом деле являются большими желаниями. Вот такой здесь прогноз для вас. И сейчас мы переходим к картам Таро. Женский расклад Таро. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Чем все кончится. Опасное время, очень опасное время идет к вам. На протяжении ближайших 15 дней вы будете испытывать сильные страдания. И страдания эти могут быть связаны с мужчиной, которого вы любили раньше, или которого вы еще до сих пор любите и не можете перестать его любить, несмотря на то, что он очень много боли вам причинил. Это может быть какой-то конкретный мужчина, с которым у вас были отношения. Либо это может быть какой-то абсолютно случайный человек, который вам боль причинит. Но это мужчина, который причиняет боль. Злой человек, он делает вам больно. Также я здесь просматриваю такой момент, что у вас будет много моментов одиночества, именно уединения, знаете, одиночество во благо. Не тогда, когда вы сидите в одиночестве одна, и вам грустно от того, что вы не можете поделиться своими эмоциями, своими чувствами с кем-либо, а именно такие моменты одиночества, которые будут развивать вашу личность. Поначалу вам может показаться, что это просто пустота, которая не имеет смысла, пустота, и в этой пустоте боль. Но на самом деле потом, скорее всего, уже где-то, примерно вот к концу этого времени вы осознаете, что на самом деле положение ваше не так плохо, поскольку здесь выходит старший аркан Шут, и он показывает на то, что вы сможете все начать с нуля. Да, несмотря на то, что вы терпели боль, и вам, скорее всего, было больно из-за определенных событий. Здесь, кстати, могут быть просто воспоминания о прошлом, которые могут вас по той или иной причине накрыть. Если вас какой-то мужчина предавал, или если какой-то мужчина вам делал больно. Недавно или около 3 лет назад, может 8 лет назад или 11, да, если здесь складывать цифры. Неважно, когда это было, но вас могут накрыть воспоминания. Тем не менее, вам нужно сосредоточиться на пустоте внутри себя. То есть постараться убрать все мысли, аннулировать информационный поток, который все время идет у вас в голове. Знаете, вот бывает такой момент, что человек очень много думает. И эти мысли, они в основном бесполезные, бессмысленные, поскольку они только боль причиняют. Я вот вижу, что вам нужно аннулировать свои мысли. Может быть, заняться практикой аннулирования мыслей. Кстати, очень интересная практика. Может быть, я как-нибудь расскажу о ней. Но, в принципе, о ней рассказывать ничего не нужно. Это просто практика, когда человек не думает словами, когда он пытается сосредоточиться просто на окружающих звуках, на тишине и старается убрать слова из своей головы. Вот это то, чем вам нужно заняться, поскольку я вижу, что у вас очень много лишних слов в голове, лишних мыслей о том, как все могло бы быть, если бы я сделала вот так, вот так. То есть здесь опасные такие моменты. Вообще, если вы сейчас в отношениях, да, если вы не одиноки, то есть очень большой риск того, что ваш мужчина вам сделает очень больно. Но на самом деле вам нужно будет его простить. То есть аннулировать вот эту обиду. Чем все оканчивается? Здесь выходит карта башни. Это карта грандиозного скандала или каких-то грандиозных негативных событий. Вам важно выбрать, вы готовы быть внутри башни в тот момент, когда в нее ударит молния, или вы готовы просто стоять снаружи и наблюдать, как будет рушиться башня. Это будет ваш личный выбор. Я вижу, что рядом с вами будут происходить негативные события,
как бы воронка, которая будет вас затягивать. И вы будете иметь выбор: войти в эту воронку, тоже поддаться своим страстям и высказать негатив, который будет внутри вас, или просто стоять в сторонке и смотреть, как другие люди показывают свое истинное лицо. Вообще, это ближайшие 2 недели, вот эта неделя и следующая неделя, они, конечно, будут неспокойными в вашей жизни. Это нужно учитывать, быть готовы к этому. Но самое главное, не судить категориями плохо, хорошо. Не судить категориями добра и зла, поскольку я вижу, что сейчас будут происходить такие события, которые не зависят от добра и зла, которые просто должны произойти. И вам не нужно ориентироваться на то, кто прав, кто виноват. Даже если вас кто-то обидит, просто аннулируйте эту обиду. Не так, что простили и с добром относитесь к этому человеку, а просто как будто бы вам все равно. Вы даже можете включить равнодушие. И это будет неплохо. Да, здесь, конечно, вышла такая информация, может быть, несколько сумбурная, но я постаралась ее вам объяснить как можно подробнее. Самое главное, не предпринимайте активных действий, постарайтесь вообще не действовать. Если есть такая возможность, если у вас не запланированы какие-то важные дела на ближайшие 15 дней, постарайтесь лучше ничего не делать. Творчество здесь не в счет. Вот, кстати, творчество, наоборот, может вам помочь. Творчество, какие-то карьерные дела — это, наоборот, то, чем можно заниматься. А вот все остальное, какие-то важные шаги в отношениях или какие-то важные семейные встречи, вот это все лучше отложить, поскольку возможны скандалы. Переходим к мужскому раскладу на картах Таро. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. И чем все кончится? Такое ощущение, что вам предстоит дорога. Дорога либо на восток, либо в какое-то место родное, которое вам очень приятно. Но в этой дороге возможны проблемы, а именно возможны травмы. Вы можете как-то заболеть в дороге. Важно следить за своим здоровьем. В целом здесь получается такая информация, что если у вас будет какая-то дорога по работе или связанная с деловыми вопросами, то, несмотря на то, что здесь есть риск травмы или какой-либо болезни, все равно нужно ехать, поскольку это важно. Вам важно ехать. Вообще здесь видно, что ближайшие 15 дней они не будут прям такими очень значимыми в вашей судьбе, поэтому не переживайте, если вы переживали о каких-то событиях, как они повлияют на вашу судьбу. Это будут, скорее всего, типичные дни, но тем не менее, какими бы типичными они ни были, но важно уделять внимание своему здоровью. Также заняться работой. Теперь попробуем каждую карту разобрать более подробно. Первая карта, которая часто указывает на дорогу. 6 кубков, она часто показывает на дорогу на восток или в родное место, может быть, в родной край, возвращение в родной город или в то место, которое вам очень нравится, по душе вам. Также это, возможно, общение с детьми. Да, есть такой вариант. Может быть, это общение с детьми, не конкретно дорога, но общение с детьми. Также здесь возможен такой вариант, если вы сами не планировали никакую дорогу, то к вам приедет кто-то, и этот кто-то, это будет негативный человек, поскольку здесь злодей. Придет какой-то человек с проблемами, либо человек, которого обидели, может быть, он сам по себе хороший, но его обидели. И он придет к вам, чтобы рассказывать свои проблемы. Приедет даже, возможно. То есть у него будет дорога, а потом он придет к вам. Далее. Здесь выходит карта побитого человека. Это карта, открывающая дверь. То, что входит в ваш дом. Входит человек с перевязанной головой. Но это может опять же означать, что либо к вам кто-то придет жаловаться, либо у вас есть риск травмы. Но в любом случае, даже если к вам кто-то придет жаловаться, то это все равно для вас опасность, поскольку вы можете на себя перенять беду другого человека. Из-за того, что вы, например, очень сильно будете за него переживать, или в целом просто его негативная энергетика вам как-то передастся. Сердце вам успокаивает, карта работы. Это время очень хорошо подходит для кропотливого труда,
а также для той деятельности, которую вы уже давно планировали. Может быть, это что-то по дому, какой-то ремонт по дому или какая-то другая работа, связанная с ручным трудом. Это время очень хорошо подходит для работы, для решения бытовых вопросов. И оканчивается все картой отдыха 4 кубков. Здесь возможен такой вариант, что после того, как вы поработаете, вы сможете отдохнуть в полной мере и предаться своим фантазиям, мечтам. Хотя есть опять же такой риск, что к вам придет негативный человек, который выпивает. Здесь такой вариант возможен. Чувствуется здесь вот по злодею, вот по этой карте, как бы человек, который выпивает, рядом с вами как-то крутится. Но в принципе это не очень сильно повлияет на вашу судьбу, на ваше как бы состояние, да. Самое главное, конечно, не поддаться его влиянию. Если он захочет, там, например, с вами выпить, то пить, скорее всего, не стоит. Либо также вас могут отвлекать от работы, от какой-то важной деятельности, которую вам нужно сделать руками. Но в принципе, если вы отвлечетесь и будете заниматься чисто отдыхом, то тоже ничего страшного не произойдет, поскольку, как я говорила, эти 15 дней, они не сильно существенны и сильно на вашей судьбе не отразятся. То есть, в принципе, неважно, когда вы эту работу сделаете, сейчас или позже. Ну, желательно, конечно, чем раньше, тем лучше. Чем раньше освободитесь, тем больше будет свободного времени потом. Вот такая здесь получается информация. Спасибо вам большое за просмотр. Если вам понравилось это видео, обязательно поставьте позитивную оценку, оставьте ваш комментарий. Также подпишитесь на канал, если вы еще не подписаны. Желаю вам всего доброго. До свидания.